Alléluia. Alléluia. Slava Bogu. Gloire à Dieu. Slava Bogu, Slava Bogu, Slava Bogu. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Amen. Amen. И мы будем начинать наше собрание. On va commencer notre réunion. Пусть Бог благословит каждого из нас. Que Dieu bénisse chacun d'entre nous. Те, которые здесь, Tous ceux qui sont ici и также те, которые онлайн. et tous ceux qui sont online. И те, которые потом посмотрят. Et tous ceux qui vont écouter après. И давайте просто начнем наше собрание молитвой. Alors on va commencer notre réunion avec la prière. Будем молиться, On va prier потому что молитва – это то, в чем мы постоянно нуждаемся. parce que la prière, c'est ça qu'on en a besoin. Молитва – это тот способ, как мы общаемся с Богом. La prière, c'est comment on communique avec Dieu. Молитва – это то, как мы открываем Богу свои желания, свои просьбы и так далее. La prière, c'est aussi quand on ouvre à Dieu nos besoins et nos désirs. Amen. Amen. Поэтому давайте просто будем молиться и будем молиться за себя, за город, будем молиться за это собрание также. Alors, on va commencer à prier pour nous, pour la ville et pour cette réunion. Аллилуйя, Господь Бог. Спасибо Тебе, Иисус. Господь, мы благодарим Тебя. Господь Бог, мы благодарим Тебя. Господь, мы благодарим Тебя. Господь, мы благодарим Тебя за новый день. Мы говорим спасибо Тебе. On te dit merci, Иисус, Jésus. Ты здесь. Tu es ici. Ты среди нас. Tu es parmi nous Духом Святым. avec ton Saint-Esprit. И я молюсь, Et je prie чтобы сегодня qu'aujourd'hui, Ты наполнил это место своим присутствием. que tu remplisses ce lieu avec ta présence. Я молюсь и я прошу Je te prie et je te demande о том, чтобы Ты прикоснулся к каждому сердцу. que tu touches chacun de nos cœurs. Да, Господь, Oui, Seigneur. потому что Ты прежде всего заинтересован в наших сердцах. Parce qu'avant tout, tu t'intéresses à nos cœurs. Поэтому я прошу, Pour ça, je te demande чтобы Твое Слово que ta parole прикоснулось touche к каждому сердцу. chacun de nos cœurs. Чтобы Твое Слово Puisse ta parole прикоснулось touche к тем, которые здесь, à ceux qui sont ici, к тем, которые онлайн, ceux qui sont online и к тем, которые позже, возможно, будут смотреть. et ceux qui vont l'écouter plus tard. Господи Божий, Seigneur Dieu, Твое Слово – это то, в чем мы нуждаемся. ta parole, c'est ça qu'on en a besoin. Твое Слово – это то, что формирует нас. Ta parole, c'est ça qui nous forme. Твое Слово – это то, что укрепляет нас. Ta parole nous fortifie. Твое Слово открывает нам истину Твою. Ta parole nous ouvre la vérité. Благодарим Тебя. On te remercie. И в это утро Et ce matin, мы ходатайствуем, Господь. on intercède. Мы Jésus. молимся за этот город. On prie pour cette ville. Мы благословляем этот город. On bénit cette ville. Каждого человека, Chaque personne, каждую поместную церковь, chaque église, каждого христианина. chaque chrétien. Господи Боже, мы молимся. Seigneur Dieu, on prie. Особенно от тех, которые еще не знают Тебя. Surtout pour ceux qui ne te connaissent pas. Чьи, Господь, сердца пока далеко отстоят от Тебя. Ceux qui le cœur sont loin de toi. Возможно, их устами, Господь, они говорят о Тебе. Peut-être leurs paroles parlent de toi, Но, Господь, сердцами своими mais avec leur cœur, они отстоят далеко от Тебя. ils sont loin de toi. Мы ходатайствуем, Господь, за них. Nous, on intercède pour eux, Чтобы Дух Святой, Ты прикасался к каждому из них. pour que le Saint-Esprit touche chacun d'entre eux, Чтобы Ты открывал им Божью любовь. pour que tu leur révèles ton amour, Чтобы Ты показывал им, Господь, любовь Божью. pour que tu leur montres l'amour de Dieu, Чтобы Ты показывал им то, что они теряют, не испытав эту любовь. pour que tu leur montres ce qu'ils perdent en n'employant ton amour. Господи Божий, Seigneur Dieu, мы благодарим Тебя. on te remercie. Пусть
каждое колено преклоняется перед Твоим именем. Puisse chaque genou se prosterne devant toi. Пусть всякое колено преклоняется перед Твоим именем. Puis chaque genou se prosterne devant toi. Devant Да, ton nom. Иисус. Oui, Jésus. Да, Иисус. Oui, Jésus. Всякое колено. Chaque genou. Всякое колено. Chaque genou. Всякое колено. Chaque genou. Да преклоняется перед Твоим именем. Puis se prosterner devant ton nom. О, Господь Иисус. Oh Seigneur, Мы возвеличиваем Тебя. on te glorifie. Мы возвеличиваем Твое имя на этом месте. On glorifie ton nom dans ce lieu. Мы сокрушаем. On détruit Мы сокрушаем все, что мешает людям принимать Евангелие. On détruit tous ceux qui intercèdent contre l'évangile. Мы сокрушаем всякое неверие. On détruit toutes nos croyances. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus, Мы молимся, Господь Бог, on prie, Seigneur, чтобы глаза людей открывались на истину. que les yeux des gens s'ouvrent à la vérité. Чтобы сердца людей открывались для истины. Que les cœurs des gens s'ouvrent pour la vérité. И они были способными увидеть дела Божьи и услышать то, что говорит Бог. Et qu'ils soient capables de voir les actions de Dieu et entendre ce que Dieu Да, dit. Господь. Oui, Seigneur. Потому что Твое Слово говорит, Parce que ta parole dit, что Ты желаешь, toi tu veux чтобы неверующий, он обратился от мертвых дел. que les non-chrétiens s'appartent des actions de Чтобы la mort. они пришли и они познали также истину. Que eux aussi, ils connaissent la vérité. Благодарим Тебя, On te что remercie Ты желаешь спасения каждого. que toi tu souhaites la salvation de chacun. И также, Господь, для тех, которые разочарованы чем-то, Господь. Et aussi pour ceux qui sont tristes à cause de quelque chose. Их вера, Господь Бог, Que leur foi, Seigneur, не на должном уровне. est pas au même endroit. Господи Боже, Seigneur мы Dieu, молимся за каждого из них. on te prie pour chacun d'entre eux. Какими бы ни были причины, почему, Господь Боже, они упали в своей вере, Peu importe les raisons pourquoi ils ont tombé de leur foi, мы ходатайствуем, потому что Ты любишь их. nous on intercède parce que tu les aimes. Мы видели пример Петра, который отрекся от Тебя трижды. On a vu l'exemple de Pierre qui t'a Рenié. renié 3 fois. Господь Бог, Seigneur Dieu, но Твоя любовь была достаточно. ton amour il était suffisant. Господь, достаточно Твоей любви, Господь, Ton amour il était suffisant для того, чтобы снова эта любовь могла согреть сердце Петра. Ton amour était suffisant pour réchauffer le cœur de Pierre. Поэтому, Господь, Pour ça, Seigneur, нету такого расстояния, где мы могли быть далеко от Бога. il n'y a pas une telle distance qu'on peut être loin de Dieu. Мы всегда на расстоянии покаяния. On est toujours à la distance de la Мы repentance. всегда на расстоянии покаяния. On est toujours à la distance de la repentance. Просто одно покаяние, и все снова возвращается на пути своем. Il y a juste une repentance et tout va И мы s'accomplir. молимся, мы ходатайствуем, Господь. Et nous, Seigneur, on intercède За тех, которые, Боже, за любого христианина, любого верующего, независимо, где он находится, Господи Боже, On intercède pour chaque chrétien, peu importe où il se trouve, но который в своей вере упал, mais qui est tombé dans sa который foi, разочаровался в Боге, qui a été déçu de Dieu, который разочаровался в ком-то. qui a été déçu par quelqu'un. Господи Боже, Seigneur Ты Dieu, остаешься любовь, Господь tu Бог. restes amour, Ты есть любовь. tu es amour. Господи, откройся им. Dieu, ouvre-toi, И пусть révèle-toi à eux. они снова познают глубины Твоей Et любви. pour qu'ils puissent connaître encore une Пусть fois ton они amour. снова вкушают радость спасения. Puisqu'encore une fois, ils connaissent la joie de la salvation. Благодарим Тебя, On te Господь. remercie, Dieu. Благословляем каждого из них. On bénit chacun d'entre eux. И провозглашаем спасение. Il y a un Мы говорим déclaration de спасение. salvation. Мы говорим, Господь Бог, On parle, Seigneur. чтобы те, которые отступили, они вернулись. Que tous ceux qui sont partis, ils reviennent. И те, которые еще не знали Тебя, они познали Тебя. Et tous ceux qui ne te connaissent pas, te Мы rencontrent. благословляем, Боже, также правительство. On bénit aussi le gouvernement. Да, Господь, Oui, Seigneur. наше правительство мы On благословляем. bénit notre gouvernement. Мы благословляем их Nous, on les bénit на принятие pour, верных решений. pour qu'ils puissent prendre des bonnes décisions. Решения, которые, Боже, по Твоей воле. Des décisions qui sont sous ta volonté. И мы сокрушаем всякое бесовское влияние вокруг них. Et on détruit tout
Мы influence запрещаем des démons. всякое влияние демонов вокруг них. On interdit toute influence des démons. Во имя Иисуса Au nom Христа. de Jésus-Christ. Во имя Иисуса. Au nom de Jésus. Мы молимся, Господь, чтобы их разум не был в плену у демонов и бесов. On prie que leur intelligence ne soit pas sous l'influence des démons, Но чтобы, Господи Боже, Ты воздействовал на них. mais que toi, tu les influences. Да, Господь, чтобы Ты, Бог, воздействовал на них. Oui, Seigneur, que toi, tu les influences. Чтобы принимались верные решения. Qu'ils puissent prendre des vraies décisions. Во имя véritables. Иисуса Au Христа. nom de Jésus. Во имя Au Иисуса. nom de Jésus. И дай им мудрость в управлении. Donne-leur de la sagesse pour gouverner. Благодарим Тебя, On Господь. te remercie, Dieu. Боже, мы благословим всю территорию Канады. On bénit tout le Canada. Мы благословим, Боже, наши страны, откуда мы родом. On bénit tous les pays d'où nous on vient. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Господь Бог, Seigneur Dieu. спасибо Тебе. Merci, Seigneur. И мы поднимем также молитву Aussi, on monte une prière за тех верующих, pour tous les chrétiens. которые находятся в тех странах, где есть гонение, явное или неявное. Pour tous les chrétiens qui se trouvent dans les pays où la chrétienté est poursuivie, persécutée. des Господи proches, Боже, Oui, Seigneur. есть там, где явное, Господь, есть гонение. Il y a des pays où la persécution Но est есть там, visible. где, Боже, гонение настолько просто искусственно спрятано, Господь, что явно оно не видно, но оно существует сильным образом. Et il y a des pays où la persécution est cachée, mais elle existe vraiment. Et, là. Мы молимся, Боже, о верующих там. Et nous, on prie pour les chrétiens là-bas. Чтобы Ты укреплял их веру. Que tu puisses les fortifier. Чтобы Ты укреплял каждого из них. Que tu puisses fortifier chacun d'entre Чтобы eux. Евангелие распространялось. Que l'évangile se Чтобы aille partout. люди спасались. Que les gens soient sauvés. Чтобы чудеса и знамения Que les miracles сопровождали служение их. suivent leur ministère. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Господи, пусть там церкви умножаются. Puisse là-bas les églises augmentent. Эти подпольные группы, пусть они умножаются. Puisse ces groupes secrets augmentent. Пусть поднимаются. Puisse, Тех людей там, которые будут брать на себя ответственность. puisse les gens augmentent aussi ceux qui vont prendre les responsabilités Чтобы учить Твое Слово. pour enseigner ta Чтобы parole, говорить Твое Слово. pour parler de ta Чтобы parole, провозглашать Твое Слово. pour déclarer ta Чтобы parole, молиться за больных. pour prier au nom Чтобы des malades, исцелять больных. pour Именем guérir les malades. Господним. Au nom de Jésus. Пусть чудеса Святого Духа происходят. Puisse les miracles du Saint-Esprit se passent. Господь, мы молимся Seigneur, on об prie, особенной благодати для них. on prie pour une bénédiction spéciale pour Да, Господь. Oui, Seigneur. Особенная благодать. Une grâce spéciale pour eux. Да, Господь, для Oui, них. Seigneur, pour eux. Спасибо Тебе. Merci, Seigneur. Склоняемся пред Тобою. On se prosterne devant toi. Возвеличиваем Тебя. On t'élève. О, Господь. Seigneur, Спасибо merci. Тебе. Ты здесь. Tu es ici. Ты среди Tu нас. es parmi nous. Господь, мы молимся за тех, которые онлайн прямо сейчас с нами. Seigneur, on prie pour tous ceux qui sont online maintenant avec nous Или за тех, которые потом будут смотреть. et pour tous ceux qui vont écouter après. Господи, благослови их. Bénis-les, Seigneur. Благослови каждый дом. Bénis chacune des maisons. Благослови каждое сердце. Bénis chacun de cœur. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Во имя Au Иисуса nom de Христа. Jésus-Christ. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Отец, мы нуждаемся в Тебе. Père, on a besoin de toi. О, веди нас. Guide-nous. Веди нас. Guide-nous. Особенная молитва Божья за всех служителей. Et je prie pour ceux qui sont les serviteurs. Особенная молитва Божья за пасторов. Je prie pour les pasteurs. В это время Dans ces temps, непростое, pas facile, но Господь Бог, mais Seigneur есть Dieu, те, которые стоят в проломе. il y a ceux qui intercèdent. Есть те, которые ходатайствуют. Il y a ceux qui intercèdent. Есть те, которые говорят: Господи, независимо от этого времени, я продолжаю стоять за Твой народ. Il y a ceux qui sont debout et disent, peu importe le temps, moi je vais rester debout pour ton peuple. Господь Бог, Seigneur Dieu, благослови всех пасторов, bénis tous les pasteurs, их семьи, leurs familles, их помощников. leur aide. Благослови, Господи, Bénis-les. их команды, Bénis leurs équipes чтобы они были сплоченными pour qu'ils puissent être forts вокруг истины.
et bâtir la vérité. И за истину. Et pour la vérité. Спасибо тебе, Merci, Господь. Seigneur. Пусть особенная благодать просто покрывает их. Puisse une grâce spéciale puisse les couvrir. Господи, благослови нас. Bénis-nous. Благослови каждую поместную церковь. Bénis chacune des églises. Благослови также нашу поместную Et церковь. bénis notre église. Дух Святой, мы ожидаем от Тебя. Saint-Esprit, on attend de Дух toi. Святой, мы ожидаем от Тебя. Saint-Esprit, on attend de toi. Благодарим Тебя, Господь On te Бог. remercie. Спасибо Тебе. Merci, Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Мы отдаем это собрание в Твои надежные руки. On donne cette réunion dans tes mains. Плени нас. Prends-nous. Плени наш разум. Donne-nous de la sagesse. Плени наши сердца. Touche nos Спасибо cœurs. Тебе. Merci, Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Во имя Иисуса Au nom de Христа. Jésus-Christ. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Amen. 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 Слава Богу. Gloire Бог à благ, Dieu. Он верный и Он с нами. Амен. Dieu est bon, il И est мы будем avec nous. славить нашего Господа. Et on va louer Аллилуйя. notre Dieu. Amen. Amen. Аллилуйя, слава Тебе, Господь. Благодарим Тебя, Папочка, за этот день, который Ты сотворил для радости и веселья. И поэтому на этом месте мы будем прославлять Тебя, славить Тебя в радости, в мире, в благодати во имя Иисуса. Аминь. Every praise is to our God. Every word of worship in one accord. Every praise is to our God. Sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah is to our God. Every praise is to our God. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise is to our God. Sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah is to our God. Every praise is to our God. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise is to our God. Sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah to our God. Every praise is to our God. Say, God my Savior, God my healer, God my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. God my Savior, God my healer, God my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. God my Savior, God my healer, God my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. Вся хвала Тебе, Господь, воспоем в единстве, в духе одном. Вся хвала Тебе, Господь. Аллилуйя Тебе, Господь. Слава, аллилуйя Тебе, Господь. Вся хвала Тебе, Господь. Вся хвала Тебе, Господь.
воспоем в единстве, в духе одном. Вся хвала, вся хвала, вся хвала, вся хвала Тебе, Господь. Аллилуйя Тебе, Господь. Слава, аллилуйя Тебе, Господь. Вся хвала, вся хвала, вся хвала Тебе, Господь. Вся хвала Тебе, Господь. Воспоем в единстве, в духе одном. Вся хвала, вся хвала Тебе, Господь. Пой аллилуйя, аллилуйя Тебе, Господь. Слава, аллилуйя Тебе, Господь. Вся хвала, вся хвала Тебе, Господь. Мой Спаситель, мой Целитель, Избавитель мой, это Он, это Он. Мой Спаситель, мой Целитель, Избавитель мой, это Он, это Он, мой Спаситель, мой Спаситель, мой Целитель, Избавитель мой, это Он, это Он. Аллилуйя Тебе, Господь. Слава, аллилуйя Тебе, Господь. Вся хвала, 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 вся хвала Тебе, Аллилуйя. Слава Тебе, Господь. Gloire à toi, Dieu. Благодарим Тебя, Господь, On te remercie. за Твое присутствие среди нас. Merci pour ta présence parmi nous. Да, Господь, Oui, Seigneur. я буду петь в присутствии моих врагов. Je vais chanter dans la présence de mes ennemis. Я буду петь, несмотря на Je vais обстоятельства. chanter peu importe les circonstances. Я буду петь, Господь, несмотря на Je vais обстоятельства. chanter peu importe les circonstances. Я буду петь. Je vais chanter. Я буду петь. Je vais chanter. Я буду петь. Et je vais chanter. Благодарю Тебя, Господь Je Бог. te remercie, Dieu. Seigneur. Благодарю Тебя, Господь Иисус, Merci, Seigneur что Jésus, Ты здесь, que tu es что ici, Ты с que нами, tu es parmi и nous, что Духом et Святым qu'avec le Ты Saint-Esprit, подкрепляешь нас. tu nous fortifies. Спасибо Тебе. Merci, Пусть благодать Твоя puisque ta bonté приумножается augmente в жизни каждого из нас. dans la vie de chacun. Во имя Иисуса Au nom Христа. de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Слава Богу, слава Богу. Gloire à Спасибо Dieu, большое. merci. Садитесь, пожалуйста, пусть Бог вас благословит. Alors vous pouvez vous asseoir, que Dieu vous bénisse. Аминь, аминь, Amen, аминь. amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. О, аллилуйя. Alléluia. Убежден, что Бог благословит нас сегодня, Je suis convaincue que Jésus va nous bénir aujourd'hui потому что мы в Доме Божьем. parce qu'on est dans la maison de Dieu. Аминь. Мы Amen. в Доме Божьем. On est dans la maison de Dieu. И те также, которые онлайн, Et tous ceux qui sont online, мы вас приветствуем. nous, on vous salue. И я хочу взять некоторое время сейчас, чтобы даже сейчас коротко помолимся за тех, которые сейчас атакованы болезнями. Alors, je vais prendre un petit moment pour prier pour tous ceux qui sont malades, Потому что на самом деле Бог нам дал власть. parce que Dieu nous a donné le pouvoir. Мы верим в исцеление. On croit à la guérison. Мы верим, что Бог послал Слово, и Слово исцелило их. On croit que Dieu a envoyé la parole et la parole les a guéris. Бог послал Слово, и Слово исцелило больных. Dieu a envoyé la parole et la parole les a guéris. И поверьте, так оно и есть. Et croyez-moi, c'est Слово Божье об этом говорит. la parole de Dieu parle de И мы cela. не верим
тому, что мы видим, On ne croit pas à ce qu'on voit, но мы верим тому, что написано в Слове Божьем. mais on croit ce qui est И écrit dans la Библия parole de Dieu. утверждает, Et la Bible dit что когда мы молимся, que quand on prie, происходит il исцеление. y a des guérisons qui И se прямо produisent. сейчас будем молиться Et présentement, en ce moment, за исцеление. on va Поэтому prier там, pour где la вы guérison. есть, Alors, peu importe où vous êtes, просто с верой, как сказать, подключите свою веру с нашей верой. connectez votre foi à notre И мы foi будем молиться прямо сейчас et on va prier en о ce вашем moment исцелении. pour О votre том, что guérison, пришло подкрепление от Господа. que Dieu vous fortifie, О том, что вы были восстановлены. pour que vous puissiez être fortifiés. Аллилуйя. Alléluia. Спасибо тебе, Господь. Merci Seigneur. Благодарим за это время. On te remercie pour ce temps. Благодарим за это время, Господь Бог. On te remercie pour ce temps, Seigneur Dieu. Спасибо тебе за Твое Слово, Merci pour ta parole, в котором есть наше исцеление. dans laquelle on trouve notre И guérison. прямо сейчас, Господь Бог, Et dans ce в этой moment, молитве dans cette prière ходатайство мы d'intercession, поднимаем пред Тобой on monte devant наших toi, братьев и наших сестер notre frère et sœur, из нашей церкви, Боже, которые атакованы болезнью, dans nos Господь. églises qui sont И attaquées par также la других maladie. людей, И des autres которые personnes онлайн смотрят, Боже, они также атакованы различными болезнями, Господь qui Бог. écoutent online et qui sont attaqués par des maladies. Мы прямо сейчас Et en ce провозглашаем Твое исцеление. on déclare Мы ta молимся, guérison. Господь, и высвобождаем исцеление Божье. On prie pour leur guérison. Мы запрещаем On interdit всякую болезнь, toute maladie, всякую немощь. toute Во maladie. имя Au Иисуса nom de Христа Jésus-Christ. мы запрещаем всякую немощь, On interdit toute maladie. всякую болезнь. Toute И мы maladie. утверждаем Твое исцеление. Мы утверждаем здоровье. On Мы confirme leur говорим божественное здоровье. Мы говорим божественное здоровье во имя Иисуса Христа. О, Отец, мы благодарим Тебя. Пусть Твое исцеление течет в Твоем народе. Puisse ta guérison soit sur ton peuple. Пусть исцеление течет в народе Твоем. Puisque ta guérison Пусть soit dans ton peuple. исцеление течет, Господь. Puisque ta guérison Пусть soit dans ton исцеление течет. Puisque Во soit dans ton имя peuple. Иисуса Au nom de Христа Jésus-Christ. мы благодарим Тебя, Господь, On te remercie, что в Seigneur, Твоих ранах que dans tes есть blessures, il y исцеление. a la В Твоих guérison. ранах Il y a- есть Dans tes исцеление. blessures, il y a В la Твоих guérison. ранах Dans ta есть blessure, исцеление il y a la для guérison каждого из них. de chacun d'entre И Бог, мы также утверждаем Et Dieu, on déclare божественное здоровье в наших телах. la guérison Я divine dans notre утверждаю corps. божественное здоровье в моем On теле. déclare la guérison divine dans Именем mon Иисуса corps. Христа каждый орган я Au nom de повелеваю Jésus-Christ, быть que tout здоровым. organe soit guéri. Я повелеваю каждому органу в моем теле быть здоровым. Que tout organe soit guéri dans Во mon corps. имя Au nom Иисуса de Христа Jésus-Christ. благодарим On te за remercie здоровье в наших домах, pour la guérison за dans nos familles. здоровье в наших домах, Guérison за dans nos здоровье в наших домах. dans nos Спасибо familles. тебе, Господь. Merci, Во Seigneur. имя Au Иисуса nom de Христа. Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Пожалуйста, садитесь, слава Богу. Alors, vous pouvez vous asseoir. Gloire à Dieu. Аминь, аминь. Слава Amen, Богу. amen. Исцеление это для нас. Аминь. La guérison est Нам pour nous. нужно Amen. верить в исцеление. On doit Нам croire à la нужно guérison. верить в Слове Божьем. On doit croire à la parole de Dieu. Точно так же, как мы верим в спасение, Comme on croit au salut, точно так же de la мы même façon, верим в исцеление. on croit à la guérison. Аминь. Amen. Точно так же De la même ты веришь, manière, что Бог простил твои грехи. on croit que Dieu a pardonné nos péchés. Точно так же ты веришь, что Бог забрал все твои болезни. De la même manière, on croit que Dieu a emmené tous nos Аминь. maladies. Точно, потому Amen. что это было на том же кресте. Parce que c'était fait sur la même croix. Это было на том же кресте. C'était sur la même croix. Совершалось избавление от грехов. Il y avait la délivrance des péchés. И на том же кресте Et sur la même и croix, твое исцеление от болезни. il y avait la délivrance de tes maladies. Поэтому на том же основании, что ты веришь, что ты спасен, на том же основании ты веришь, что ты исцелен. Alors, sur la même base qu'on croit qu'on est sauvé, on croit dans la même base que nos maladies ont été guéries. Нету два креста. Il n'y a pas deux croix. Нету два креста. Il n'y a pas deux croix. Есть только один крест. Il y a juste une croix. Один крест. Il y a juste une croix. Один крест. Une croix. Голгофский крест. La croix de Golgotha. Там было Là-bas. и спасение, Il y avait le salut там было и et il y исцеление. avait la guérison. Один и тот же крест. Un et le même, la Та même же croix, самая личность. la même personnalité. Иисус Христос. Jésus-Christ. Тот же самый Дух Святой. Le même Saint-Esprit. Поэтому Pour cela, на основании этого sur la base de ты ça, и я, Toi мы et moi. можем стоять за исцеление. on peut être debout. Мы можем la стоять guérison. за то, что Слово Божье говорит или же гласит. On peut se tenir debout ce que la parole de Dieu dit.
Amen. proclame, Amen, Ты здоров. tu es guéri, Ты исцелен. tu es guéri, Ты прощен. tu es pardonné, Ты восстановлен. tu У тебя божественное здоровье. as une guérison divine, Аминь. Amen. У тебя божественное здоровье. tu as une guérison Поэтому ты divine. можешь провозглашать в твоем теле. Alors tu vas Ты déclarer можешь à ton говорить corps, твоему телу. Tu vas Ты dire можешь à ton говорить corps. каждому органу в твоем теле, что ты здоров. tu vas dire à chacun organe de ton corps que tu es guéri. Аминь. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. Аллилуйя. Аллилуйя. Поэтому, дорогие, принимайте свое исцеление. Alors acceptez cette guérison. И те, которые уже здоровы, утверждайте в здоровье, в божественном здоровье. Et pour tous ceux qui sont pas malades, croyez que vous allez rester guéris. Аминь. Amen. Слава Богу. Gloire à И Dieu. буду продолжать тему, которую начали в прошлое воскресенье. Буду завершать сегодня. Alors, je vais continuer sur le thème qu'on avait parlé dimanche passé et on va le finaliser cette semaine. Ходатайственная молитва в жизни христианина. Alors, on va parler de l'intercession dans la vie d'un chrétien. Ходатайственная молитва в жизни христианина. On va parler de la prière d'intercession dans la vie d'un chrétien. Слава Богу. Gloire à Dieu. Очень важная тема. C'est un thème très important. Нужная тема. C'est un thème très nécessaire. Но все, что касается молитвы, она всегда очень нужна, на самом Mais деле. pour tout, tous les thèmes qui touchent la prière sont très nécessaires. Хотя, как верующие, очень часто мы не очень придаем этому большому значению. Mais comme quand on est chrétien, on donne parfois pas beaucoup d'importance à ces thèmes. Но на самом деле молитва, она нужна. Mais en vrai, la prière est nécessaire. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу. Gloire à Dieu. Библия говорит нам, La Bible dit, я сделаю некоторый обзор того, что было в прошлый раз, чтобы потом пойти в том, что сегодня. alors on va faire un petit résumé de ce qu'on a vu la semaine passée pour aller voir ce qu'on va voir. cette Библия semaine. говорит нам, La Bible dit, в книге Откровения, dans le livre des Actes, de Révélation, книга Откровения в первой главе, dans le chapitre 1, если вы можете посмотреть стих 6, si on regarde le chapitre 6, le verset 6, написано такие слова. c'est écrit, «И соделавшему нас царями и священниками Богу и Отцу своему, слава и держава во веки веков. Аминь». il a fait de nous les membres du royaume de Dieu. Il a fait de nous des prêtres pour servir Dieu son Père. À Jésus-Christ soit la gloire et la puissance pour toujours. Amen. Аминь. Amen. Кто этот соделавшему нас? C'est qui a fait? Иисус Христос. C'est Jésus-Christ. Он сделал нас царями и священниками. C'est lui qui a fait de nous de la royauté et des prêtres. И эту же самую мысль Et cette même pensée, мы можем ее найти в 2 Петра. on peut la trouver dans Pierre 2, Первое послание Петра, 2 глава. dans 1er Pierre, chapitre 2, И мы можем открыть с вами также. et on peut l'ouvrir dans la Bible ensemble. 1 Петра, 2 глава. Chapitre 2, И в стихе 5 написано такие слова. et dans le verset 5, c'est écrit ces mots. И сами, как живые камни, устроите из себя дом духовный, священство святое. Et vous-même, comme des pierres vivantes, entrez dans la structure de l'édifice pour former un temple spirituel. И в 9 стихе написано, Et dans le chapitre 9, c'est вы род избранный, vous êtes la race choisie, царственное священство, un sacerdoce royal, народ святой, une nation sainte, люди взяты в удел, un peuple de Dieu qui s'est acquis, дабы возвещать совершенство призвавшего вас из тьмы в чудный свой свет. un peuple de Dieu s'est acquis afin que vous annonciez les perfections de celui qui vous a appelé des ténèbres à son admirable. Итак, здесь написано в 5 стихе, что мы устроим из себя дом духовный. Alors, c'est écrit dans le chapitre 5 que nous, on construit la maison de Saint-Esprit. Написано здесь, что мы священство святое. Alors, c'est écrit qu'on est des prêtres saints. Мы священство. Nous, on est des prêtres. И дальше написано, что мы цари и священники, то есть мы царственное священство. C'est écrit aussi qu'on est la royauté, donc on est la royauté des prêtres. И когда мы с вами Et quand on est ensemble, говорим о молитве, ходатайстве, on parle de la prière d'intercession. на самом деле мы немножко берем терминологию, или же мы берем то, что происходило в Ветхом Завете, On prend la terminologie de qu'est-ce qui s'est passé dans l'Ancien Testament и мы показываем это
в Новом Завете. Et on le démontre dans le Nouveau Testament. Мы бы с тобою не имели бы эту возможность. Toi et moi, on n'aurait pas eu cette chance Если бы Иисус si Jésus не сделал нас священниками и царями. ne n'aurait pas fait des sacerdoces et de la royauté. Аминь. Amen. Это очень важно. Когда мы покаялись, Alors c'est très important quand on a pris le salut. каждый атрибут, который мы получили, Chaque attribut qu'on a reçu, имеет свое значение. il y a sa signification. Мы дети Божьи. On est des enfants des dieux. Мы дети Божьи. On est des enfants des И dieux. как дети Божьи, Et comme enfants des dieux, Библия показывает наше наследство. la Bible nous montre notre héritage. То есть как священники, там речь не идет о наследстве, как священники речь идет о служении. Quand sacrificateur, il parle du ministère. Но как дети, Mais comme des enfants, Библия говорит нам, la Bible nous что dit, как дети мы стали наследниками Божьими. dans la Bible dit, comme enfants des dieux, on devient héritier du royaume des dieux. Поэтому, именно по этой причине, Pour cette raison, ты и я, toi et мы moi, можем приходить к Богу с дерзновением. on peut venir à Dieu. Мы можем Avec confiance. приходить, не боясь. On peut venir sans avoir peur. Потому что то, что мы просим, Parce que ce qu'on demande, мы на это имеем право. on a le droit. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Но как дети, Mais comme enfants, мы не слуги. on n'est pas des serveurs, des И esclaves. сервитор. Как дети, мы дети. Comme enfants, on est des enfants. Мы со своим, как сказать, своими привилегиями, On utilise nos privilèges как дети. comme des enfants. Это дом нашего Отца. C'est la maison de notre Dieu, Это Его de notre Père. царство. C'est son royaume. Он царь. Il est roi. Мы дети. On est ses Поэтому мы enfants. пользуемся всем. Alors on utilise tout Это как дети. comme des enfants. Но Библия говорит, Mais la Bible что мы не dit только дети, que nous ne sommes pas seulement des enfants. мы также царственное священство. On a aussi des sacrificateurs royaux. Вы понимаете, что каждый атрибут, он что-то приносит в нашу жизнь. Vous comprenez que chaque attribut y amène quelque chose dans nos vies. Библия также говорит, что мы являемся поклонниками Бога. La Bible dit qu'on est des adorateurs de Dieu. Как поклонники, Comme des adorateurs, мы как поем Ему. on chante en lui. Как поклонники, Comme des мы adorateurs, входим в Его присутствие, on vient à sa présence. тогда, Quand? знаете, когда мы говорим о поклонении, только, то есть мы не можем друг другу поклоняться, нет. Quand on parle d'adoration, on peut nous adorer nous-mêmes. Мы не Entre nous, можем on друг ne peut другу pas nous adorer nous-mêmes. один поклоняться другому. Un adore un autre. Как дети, Comme des enfants, это наш Отец. c'est notre Père. Мы имеем все. On a tout. Мы ведем себя как, знаете, как у себя дома. On se comporte comme à la maison. Что бы ни произошло, Peu importe ce qui se passe, папа, я здесь. papa, je suis Папа ici. меня не оставит. Papa va pas m'abandonner. Я прикажу. Папа, ты здесь? Je viens, je dis, Не papa, нужен c'est особый ici. протокол. J'ai pas besoin d'un protocole Потому что это твой папа. parce que c'est ton Но как papa. поклонник, Mais comme des adorateurs, тогда ты меняешь немножко свою, как атрибут меняется. comme adorateur, ton attribut, il change. Твое поведение меняется. Ton comportement, il change. Ты не придешь на поклонение Богу, я поклоняюсь тебе. Tu viens pas adorer Dieu comme, oh, je viens t'adorer. Ты придешь на поклонение, Tu viens adorer потому что ты меньше, ты поклоняешься большему. parce que toi, tu es plus petit et tu adores le plus grand. Поэтому во время поклонения Pour ça, dans le temps d'adoration, ты не ведешь себя как сын, tu te comportes pas comme un fils который делает все, что хочу. qui fait ce qu'il veut. Во время поклонения Dans le moment d'adoration, я в смирении. tu es humilié. Tu es humilié. Я прихожу, Tu viens и я, Господи, et tu Ты dis, мой Бог, Dieu, Ты больше меня. Dieu, tu es mon Dieu, tu es plus grand que moi. Это уже не отношение, тот момент, это уже не отношение папа к сыном. C'est pas une relation maintenant père-fils. Это отношение C'est une relation, поклонника с объектом поклонения. c'est une relation d'adorateur vers l'objet d'adoration. Аминь. Amen. Но также Mais de la même мы с manière, вами, Библия говорит здесь, la Bible nous dit что мы цари и священники. qu'on est des sacerdoces royales. И если бы не так,
Insistez pas de même. Мы не могли бы молиться друг за друга. On ne pourrait pas prier l'un pour l'autre. Мы не могли бы ходатайствовать. On ne pourrait pas Потому intercéder что у нас не было бы эти полномочия. parce qu'on n'aurait pas eu cette Но attribut. Библия говорит, Mais la Bible nous dit что ты и я, que toi et moi, каждый, кто онлайн смотрит que сейчас, chaque personne qui regarde online en ce moment, ты, брат, сестра и я, toi, frère, sœur et moi, Библия говорит, la Bible nous dit что мы царственное священство. qu'on est les sacerdoces royales. Мы читали в Откровении On avait lu dans l'Apocalypse 1:6, 1:6, 1 Петра, dans Pierre, 2 глава, Pierre, chapitre 2, 5 стих и 9 versets стих. 5 et 9. Мы читали, On a lu, что мы царственное священство. on est une sacerdoce royale. Значит, Ça veut мы dire и цари, qu'on est de la royauté и мы священники. et des sacrificateurs. Теперь, как священники, Et maintenant, comme sacrificateur, что священник делал qu'est-ce que le sacrificateur в faisait Ветхом Завете? dans l'Ancien Testament? Это то, что мы призваны делать как священники теперь. C'est ça qu'on est appelé à faire comme sacrificateur. Теперь, как царь, что царь делает? Comme roi maintenant, qu'est-ce que le roi fait? Что царь имеет? C'est quoi que un roi a? У царя полномочия. Un roi a tout. L'autorité. У него есть сила, власть. Il y a le pouvoir, il y a la puissance. Вы понимаете, что? То есть, когда мы говорим, что мы христиане, Quand nous, on dit qu'on est chrétien, даже говоря, что мы христиане, même en disant qu'on est chrétien, там это опять что от нас требует. ça, il nécessite quelque chose de nous Что такое быть христианином? pour être chrétien. Христианин – это подобным Христу. Chrétien, ça veut dire semblable à Christ. Видите, то есть каждый элемент имеет что-то приносит с собой. Vous voyez que chaque élément amène quelque chose en Итак, soi. как цари, Alors, comme roi, что мы можем делать? qu'est-ce qu'on peut faire? Как цари, Бог нам дал власть. Comme roi, Dieu nous a donné le pouvoir. И мы можем, и мы должны пользоваться этой властью. Et nous, on doit utiliser ce pouvoir. Это то, что нам дано как цари. Et c'est ça qui nous est donné comme roi. Амен. Amen. Поэтому ты царь, Alors, toi, t'es roi. я царь. Moi, je suis roi. Очень приятно, царь. Очень приятно, Enchanté, царь. roi. Мы цари. On est des rois. Мы цари. On est des rois. И как царь, Et comme roi, кроме того, что мы имеем власть, à part qu'on ait le pouvoir, мы также ведем себя как цари. de la même manière, on se comporte comme des rois. Амен. Amen. Царь – это тот человек, который знает, кто он. Un roi, il sait ce qu'il est. Царь, он не говорит, ай, кто знает, я царь, я не царь, кто знает, я вообще я кто, царь или не царь, я не помню. Un roi dit pas, est-ce que je suis roi? Oh, je me rappelle pas. Он si je suis vraiment знает, что roi. он царь. Il sait qu'il est roi. Он знает, что он царь. Il sait qu'il est И, roi. соответственно, Et pour cela, он должен вести себя как царь. il doit se comporter comme un roi. Везде, Partout. везде. Partout. Царь – это roi. прежде всего Un roi, avant tout, знание того, кто ты есть. c'est le savoir de qui tu es. Он знает, Il sait. кто он. Il sait qui il est. Он знает Il sait. полномочия. Il sait ça, l'autorité. Он знает пределы своего влияния. Et il sait les limites de son influence. Амен. Amen. Царь Le roi, знает, где его. Он знает границы своего царства. il sait les limites de son royaume. Есть в наши дни есть те места, еще, где еще есть царь. Допустим, в Марокко есть еще царь. Допустим, в Марокко есть царь. Dans notre temps, il y a des rois. Et dans au Maroc, il y a un roi. Сейчас есть царь в Марокко. Maintenant, il y a un roi au Maroc. Он знает, что им территория его царства это именно Марокко. Il sait que son territoire, qui est roi juste au Maroc. Он не берет, допустим, Алжир, Il va pas en Algérie, потому что там у них президент. parce que là-bas, il n'est pas président. Это другая территория. C'est un autre territoire. Точно как и мы. C'est la même chose pour nous. Мы цари. On est des rois. Но наша территория Mais notre territoire, это территория нашего отца. c'est le territoire de notre Père. А где она ограничивается? Et c'est quoi les limites? Нигде. Nulle part. Амен. Amen. Оно не ограничивается Et il n'y нигде. a pas de limites nulle part. Поэтому везде, где бы ты ни был, Et pour ça, peu importe où tu ailles, независимо от страны, где ты оказался, peu importe le pays où tu vas aller, ты должен знать, tu dois что savoir ты на земле своего владения. que tu es sur la terre où tu as l'autorité.
Amen. Amen. Ты здесь. Tu es ici, Ты имеешь власть как царь. tu as l'autorité comme un roi. Ты поехал в другую страну. Tu t'en vas à un autre pays, Там тоже твоя земля. là-bas c'est aussi ta terre. Потому что всякое место, где вступает в стоп ног твои, Бог дает тебе во владение. Parce que peu importe où ton pied il touche, Dieu va te le donner. Amen. Amen. Поэтому как цари, Alors comme des rois, мы имеем власть. on a l'autorité. Мы знаем свои владения. On connaît notre territoire. И у царя Et un roi, на свое владение dans son territoire, у него есть власть. il y a l'autorité. Amen. Amen. Итак, наше с тобой владение. Alors, notre territoire à nous, Наше с тобой владение notre territoire à nous, – это вся земля, все, что окружает нас. c'est toute la terre, c'est tout ce qui nous entoure. Все, что принадлежит нашему Отцу, Tout ce qui appartient à notre Père принадлежит нам. nous appartient. Видите, Vous voyez, насколько хорошо. comme c'est bien. Поэтому каждый эпитет, который мы имеем как христиане, Alors, chaque épître qu'on a comme chrétien, оно помогает нам. il nous aide. Мы дети, On est des enfants, мы цари, on a des rois, мы священники, on est des sacrificateurs, мы христиане. on est des chrétiens. Что бы ты ни нашел, Peu importe ce que tu trouves, ты увидишь, что это всегда с чем-то связано. tu vas voir qu'il y a un lien. Мы друзья Иисуса Христа. Он On говорит об est этом. des amis de Jésus-Christ, il nous a dit. Я называю вас друзьями. On nous a appelés des amis. А какой привилегий из того, что я друг? C'est quoi les privilèges quand tu es un ami? Он говорит, потому что я вам все рассказал. Parce que moi, je vous ai tout raconté. Аминь. Amen. То есть у Иисуса с нами нет секретов, как другу. Alors Jésus, il n'y a pas de secret envers nous parce qu'il est Поэтому, notre ami. как бы ты ни находили, ты найдешь, что-то там есть внутри. Alors peu importe ce que tu trouves, il y a quelque chose à l'intérieur. Мы ученики Иисуса Христа. On est des élèves de Jésus-Christ, Disciples. des disciples. Мы ученики. On est des А как disciples. ученики? Что мы имеем? Et comme des disciples, qu'est-ce qu'on a? Он тогда как учитель. Alors lui est comme Maître. notre maître. Он учит нас. Il nous enseigne. И мы учимся. Et nous, on apprend. Когда он учитель, Quand lui est maître, мы тогда не как друзья. on n'est pas comme des amis. Вы понимаете? То есть, хотя это тот же самый человек, Vous voyez, même si c'est la même personne, но есть разные подходы. alors même si c'est différent, c'est la même personne, il y a des différentes façons d'arriver, approches. Аминь. Amen. Когда Иисус был с учениками, как с учениками, Quand Jésus était avec les disciples comme un maître, et eux étaient он disciples, учил их, как учитель учит своих учеников. alors il enseignait comme un maître enseigne ses disciples. Апостолы пришли, Quand les apôtres sont venus, они сказали, Господь, научи нас молиться, как и Иоанн научил своих учеников. alors il a dit, apprends-nous à prier comme quand Jonas, Comme Jean. Jean a appris ses disciples à prier. Вы понимаете, они пришли, мы тоже ученики. Alors ils sont venus et disent, oh, nous aussi on est des disciples. У Иоанна есть ученики. Jean, il y a des disciples aussi. Он научил своим ученикам. Il a enseigné à ses disciples, А мы тоже как ученики. mais nous aussi on est des disciples. Тогда ты тоже научи нас. Alors toi aussi enseigne-nous. Тогда он, в тот Alors, момент, lui- это они были как друзья. Alors dans ce moment-là, ils n'étaient pas comme des amis. В Иоанне 17 главе Dans Jean chapitre 17, он говорит о дружбе. il parle de l'amitié. Он говорит, я вас не называю рабами, Il a dit, moi je vous appelle pas esclaves, я вас называю друзьями. je vous appelle des amis. Аминь. Amen. Видите, на каждой вещи Vous voyez, pour chaque chose, есть то, что мы имеем от Бога. il y a que ce qu'on a de Dieu. И важно в христианстве Et c'est très important dans la christianité понимать, когда что. et comprendre quand quelque chose est appliqué. Аминь. Amen. Понимать, что сейчас, допустим, у нас было служение прославления и поклонения, да? Alors qu'on comprend que maintenant on avait la louange, l'adoration, Это время, alors c'est le temps. ты не можешь говорить, что я друг, мне все равно. Tu peux pas dire, oh, je suis ami, je m'en fous de tout. Нет. Non. В это время Dans ce temps, мы подходили к нему on venait à как lui к объекту нашего поклонения. comme un objet de notre adoration. Хотя ты и друг, ты остаешься другом. Même si tu restes son ami, Это то же самое,
De la même Если manière, в нашей жизни dans notre vie, у тебя может быть друг, он начальник на работе, tu as un ami qui est peut-être patron à son travail. он начальник на своей работе. Lui est patron à son travail. Когда Et quand ты приходишь к нему, tu viens à lui, послушайте, écoutez, ты пришел к нему на работе, tu viens à lui à son travail, он там, как сказать, в функциях, как называется, он, во время работы, то есть он в работе. lui est dans ses fonctions, dans son travail. Ты не можешь позволить себе. Tu peux pas te permettre Дверь там, бум, дорогой, ха-ха, как дела? Бум. d'ouvrir la porte et être comme boum, allô, mon ami. Почему? Pourquoi? В это время он работает, он на работе, и есть работник, он начальник там, то есть ты к нему должен иметь какое-то отношение. Parce que en ce moment, il est au travail, il est patron, il y a des fonctions, alors tu dois avoir un certain respect. Допустим, бывает момент, допустим, я мог пойти к Шарлеманю. Alors, exemple, en ce moment, moi, je pourrais aller voir Charlemagne. Это, не то, что пример, это так. C'est pas juste un exemple, c'est de même. И я прихожу, звоню, он говорит, я здесь, но у меня кто-то есть. Alors, il dit, j'appelle quelqu'un, mais j'ai quelqu'un ici. Он консультирует. Я прихожу, я захожу, я сижу в accueil, и я жду. Alors, moi, j'arrive, je m'assois à l'accueil et j'attends. Я там не говорю, я пастор, как это так, что такое, что ты себе представляешь? Alors, je viens pas et je dis, mais moi, je suis pasteur, qu'est-ce que toi, tu te prends? Почему ты меня не принимаешь сразу? Pourquoi tu me prends pas tout de suite? Нет, я пришел туда, Non, je vais в là-bas. это время он, как начальник, он консультирует кого-то. En ce moment, lui, il est comme patron, il y a un client avec lui. Они там закрыли в кабинете, я сижу на приеме и все жду. Alors, lui, à la porte fermée, il est en train de consulter avec Вы un понимаете, о client et чем? moi, j'attends. Хотя он мой друг, я могу сказать, в конце концов, я твой друг, ну что такое? Et même si je suis son ami, j'aurais pu dire, mais je suis ton ami, donc moi, je Нет, peux passer. Non, потому что наше отношение к Богу non, parce que notre relation avec Dieu, очень важно понимать эти тонкости. c'est très important de comprendre ces nuances. И если ты сможешь их уловить, Et si tu peux les comprendre, это поможет тебе в христианской жизни. ça va t'aider dans ta vie chrétienne. Ты поймешь, Tu vas comprendre когда тебе вести очень просто так, quand tu peux te comporter juste de même, когда тебе нужно так, quand tu dois te comporter plus de même, t'humilier. тот же Господь, Le même Dieu, но ты будешь чувствовать, mais tu vas sentir когда какое поведение иметь. quand avoir quel comportement. Аминь. Amen. Итак, я возвращаюсь к нашей теме. De cette façon, on va retourner à notre prédication. Библия также говорит, что мы священники. La Bible nous dit qu'on est des sacerdotes. И священники, Et comme sacrificateurs, в их функциях, в их роли было именно молиться за народ. dans leur rôle, dans leur fonction, il y avait comme rôle de prier pour le peuple. Они были между как бы Богом и народом. Il était intermédiaire entre Dieu et le peuple. Вот их функция. Alors, c'était ça leur fonction. И если мы Иисусом Христом соделались царями и священниками Богу, Alors, si avec Jésus-Christ, on est devenu des sacerdotes royaux, это означает, cela veut dire, что мы также de la même manière, занимаем эту позицию, on occupe cette position что мы можем стать qu'on peut, между Богом и людьми. devenir intermédiaire entre Dieu et le peuple. Аминь. Amen. Это важно. C'est très important. Это важно. C'est très important. Я люблю, когда я говорю Писание, чтобы, знаете, я объясняю, чтобы мы понимали, что мы делаем. Alors, j'aime vous expliquer pour que vous compreniez qu'est-ce qu'on fait. Я знаю, что все знают, что такое ходатайство, но нужно иметь основание библейское. Alors, je sais que tout le monde sait ça veut dire quoi l'intercession, mais il faut avoir une base chrétienne. Итак, Alors, священники, des sacrificateurs, не они отвечали на молитву. c'est pas eux qui répondaient aux prières. Нет. Non. Но они просили за других людей у Бога. C'est eux qui priaient pour les autres à Dieu. И когда мы говорим именно о ходатайстве, согласно Библии, Et quand on parle de l'intercession dans la Bible, это слово имеет как бы два значения. ce mot, il y a deux significations. Это, как сказать, стать между Ça veut dire se mettre entre и идти. et
aller. То есть фактически это идти и стать между. Alors, ça veut dire aller et se mettre entre. Библейское понимание ходатайства Alors, la signification biblique de l'intercession всегда подразумевает, что я к Богу принесу именно нужды. alors veut dire que moi, je vais amener des dieux des besoins. В ходатайстве в Библии Dans l'intersection, dans la Bible, священник берет именно нужды народа le sacrificateur prend les besoins du peuple и приносит Богу. et les amène à Dieu. Амен. Amen. Езекииль 22, 30, Ézéchiel 22, 33, 30. 30, Написано: c'est écrit искал я у них человека, который поставил бы стену и стал бы предо мной в проломе за всю землю, чтобы я не погубил ее, но не нашел. J'ai cherché parmi eux un homme qui fit une clôture et qui se tient à la brèche devant moi pour le payer, afin que le ne détruise pas, et je ne l'ai pas trouvé. Амен. Амен. Поэтому мы видим здесь именно ясное, четкое определение ходатайства, которое мы можем видеть в Библии. То есть Бог искал человека, кто бы стал между. Alors, ici, on voit un exemple précis où Dieu cherchait une personne qui se mette entre. Интересная мысль. Alors, c'est une pensée très intéressante. Господи, Seigneur, Ты хочешь, как здесь написано, погубить ее, эту землю. alors, comme c'est écrit, Dieu, tu veux détruire cette terre. Но погуби сразу. Зачем тебе еще человек? Alors, détruis-la maintenant. Pourquoi tu as besoin d'une personne? Вы понимаете, то есть, если ты хочешь ее погубить, Alors, si vous comprenez, si tu veux la détruire, зачем тебе еще искать человека, кто-то просил, не губи, не губи, не губи. pourquoi tu as besoin de chercher quelqu'un qui dise ne détruis pas, ne détruis pas, ne la détruis pas? Это Божья любовь. Parce que ça, c'est l'amour de Dieu. Амен. Amen. Это Божья любовь. C'est l'amour de Dieu. Он мог, как его, détruire, я что сказал, он мог погубить. Il aurait pu la détruire, Но он говорит, mais il a dit я искал человека. j'ai cherché une personne. То есть как бы по его справедливости нужно было погубить. Comme par sa justice, il aurait dû la détruire. Но он понимает, что есть его справедливость здесь, Mais lui, il comprend qu'il y a sa justice ici. но с другой стороны есть его любовь. Mais d'un autre côté, il y a son amour. И вот он стоит, есть справедливость, надо губить. Alors, il est là. D'un côté, il y a la justice, il faut détruire. Но его любовь говорит, ну ищи, как бы, чтобы они погубили и остаться хорошим. Et là, il y a son amour qui dit comment je peux faire pour ne pas la détruire et rester bon. То есть Бог хотел остаться хорошим, как он есть. Donc, Dieu voulait rester bon comme il est. Но с одной стороны была его справедливость, Mais d'un côté, il y avait sa justice. с другой стороны его любовь. Il y avait, de l'autre côté, il y avait son amour. И вот здесь он говорит, я должен погубить, но я ищу. Ну, пожалуйста, попроси, кто-нибудь. Я просто не могу сам себя попросить. Нельзя. Alors, d'un côté, il y avait la justice, il fallait qu'il détruise. Et de l'autre côté, il cherchait quelqu'un. Il ne pouvait pas juste se demander lui-même, à lui-même. Я не могу сам, нет. Мне хоть вы один. Il ne pouvait pas juste se le demander lui-même, alors qu'il avait besoin juste une. Хоть и он ищет, кто бы попросил. Что сказать, вот, у меня есть основание, за которого я могу не погубить. Alors, je cherche une personne à cause de qui je ne vais pas détruire. Амен. Amen. И, к великому сожалению, он не нашел. Et malheureusement, il a trouvé personne. Итак, ходатайство Et de cette – façon, это акт прощения. l'intercession, c'est un acte de pardon, Не прощение, демон. de non, de demande. Когда я прошу, Quand je demande, но не за себя, pas pour moi, за кого-то другого. je demande pour quelqu'un d'autre. Амен. Amen. Потому что мы с вами молимся. Parce que toi et moi, on prie. И часто, почему мы говорим молитва ходатайства? Et pourquoi on dit souvent la prière de l'intercession? Мы могли просто говорить молитва. On pourrait dire la prière. Дело в том, что молитва и молитва ходатайства отличаются. La seule chose, c'est que la prière et la prière de l'intercession sont différentes. Потому что в молитве я общаюсь с Богом за себя. То есть я просто общаюсь с Богом. Dans la prière, moi, je fais juste communiquer avec Dieu. Je communique sur mes choses à moi.
Но в молитве ходатайства, Mais dans la prière d'intercession, хорошо, возвращаюсь, в молитве я говорю за себя, я могу о ком-то тоже вспомнить dans la prière, je parle surtout de moi, mais je pourrais me rappeler de quelqu'un. и сказать. Но в молитве ходатайства Mais dans la prière d'intercession, цель того, что я прихожу, чтобы начинать молиться, она уже ясна. le but pour lequel j'ai prié, il est déjà clair. Не за себя. C'est pas pour moi. То есть я вступаю, как не переговорах, я вступаю как сказать, на эту тропу молитву, Alors, je commence ma prière зная, en sachant что я пришел сегодня в эту комнату que je suis venue dans cette chambre молиться prier за людей, как священник это делал. pour prier pour des personnes, comme les sacrificateurs qui faisaient. Когда мы видим Захарий, Comme on voit dans Zacharie, когда мы видим Захарий, священника, quand on voit le prêtre Zacharie, написано, c'est écrit, что он был в храме во время служения. il était au temple de l'adoration. И потом пришел ангел Господень. Et après, il y a l'ange de Dieu qui est venu. Поэтому ты как священник, он заходил туда, чтобы выполнять священнические обязанности. Alors, comme sacrificateur, il venait là-bas pour accomplir son rôle de sacrificateur. Точно так же, как ты и я. Et de la même manière, comme toi et moi, Мы молимся за себя. on prie pour soi. И во время этой молитвы я могу вспомнить, о, мой брат Мартин, благослови его тоже. Je pourrais me rappeler, oh oui, mon frère Martin, Да, bénis-le Володя, aussi. благослови. Там Давида благослови. То есть, но Господь, я молюсь за себя, за свою жизнь, за свою семью. Mais là, tu commences à prier plus pour ta vie, pour ta famille. И потом вспомнил, о, и за него тоже благослови. Et là, tu te rappelles, tu te dis, oh, mais bénis cette personne-là aussi. Это молитва. C'est une prière. Молитва ходатайства, Mais la prière de l'intercession, я знаю, je sais что у Давида есть нужды. que David a des Он мне besoins. об этом сказал. Il me l'a dit. Или я заметил, Et j'ai remarqué как-то нужды у него есть. qu'il y a certains besoins. Он мне об этом не сказал. Il me l'a Но pas я сам dit. заметил. Mais moi, je l'ai Господь, я беру remarqué. это время, я беру пост Alors, je prends un temps, je jeûne. за него. Pour Вы lui. понимаете, даже вот интенсион, мои намерения Alors, mes intentions, не за себя, c'est pas pour moi-même. не за себя. C'est pas pour Я moi-même. вхожу туда Je rentre с là-bas, просьбой, фактически, je viens avec une demande фактически, factuelle. Господь, вот, это мой друг Давид. Alors, je viens, je dis, voici Вот его mon... проблема, я стою за него, Господи. Я не за себя стою. Alors, Dieu, voici mon ami David. Je prie pour lui, pas pour moi. Je Я vais не за demander pour себя, lui. я за него. Ты знаешь, что вот это такая ситуация. Alors, tu sais qu'il y a cette Я не situation. знаю, как ее решить. Je ne sais pas comment la régler. Я мог бы помочь, но не в силе помочь. J'aimerais l'aider, mais je ne suis pas capable de l'aider. Я знаю, что ты можешь. Mais je sais que toi, tu Я es знаю, что capable. ты можешь. Je sais que toi, tu es Господь, не capable. забудь о нем. Dieu ne l'oublie pas. Ты видишь его верность. Tu vois, Ты видишь его сердце. tu vois son cœur. Ты видишь его верность. Tu vois sa fidélité. Господи, Seigneur, не проходи мимо него. Ne passe pas à côté de Не lui. проходи мимо него. Ne passe pas à Пусть côté твоя de lui. благодать найдет его. Puisse ta bénédiction puisse le retrouver. Понимаете, вот ты там, ты молишься, Vous voyez, vous êtes là-bas, vous priez, но ты молишься не за себя. mais tu ne pries pas pour toi. Твое сердце за кого-то другого. Ton cœur prie pour quelqu'un d'autre. Твое сердце, извините, болит, ну как сказать, болит, ну, переживает за другого человека. Ton cœur se préoccupe pour une autre personne. Вот что есть ходатайство. C'est ça qui est Это не l'intercession. просто молитва. C'est pas juste une prière. Это просьба. C'est une demande. Это усиленная просьба. C'est une forte demande. И я в прошлый раз показал нам всем, Et je vous ai montré la dernière fois что Христос, que Jésus-Christ, Он одесную Отца. il est à la droite du Père Он ходатайствует за нас. et il intercède pour nous. Когда Иисус был на земле, Quand Jésus était sur la terre, Он ходатайствовал за нас. il intercédait pour nous. Он молился за нас. Il priait pour И nous. недавно мы видели, как Иисус молится за Петра и за всех нас. Et on a vu il n'y a pas longtemps comme Jésus priait pour Pierre et pour nous tous. Но Иисус умер. Mais Jésus est mort. Он воскрес. Il est И ressuscité. написано в Библии, Et c'est écrit dans la Bible, Римлянам 8:34. dans Romains 8:34. 8:34. 8:34. Христос, Иисус умер, но и воскрес. Он и одесную Бога, Он и ходатайствует за нас. Le Christ est mort. Bien plus, il est ressuscité. Il est à la droite de Dieu. Il intercède pour nous. Амен. Amen. Христос умер, Christ est mort, но до его смерти Он был ходатаем здесь. mais avant sa mort, il était déjà un intercesseur. Он молился за учеников. Il priait pour ses disciples. В Евангелии Иоанна 17 главе, Dans Jean, dans Jean 17,
Dans Jean 17, Мы видим, что Иисус молился за учеников. que Jésus priait pour ses disciples. Он молился за них и за тех, которые уверуют по их словам. Il priait pour eux, mais pour aussi pour ceux qui allaient croire à la parole Amen. qui allait И dire. Библия говорит, что Иисус умер. Et là, c'est écrit И en прочитали, и Он Hébreux. Il est воскрес. mort, il est ressuscité, Он продолжает ходатайствовать. mais il continue à intercéder. Amen. Amen. Он продолжает ходатайствовать Il continue à intercéder за нас. pour nous. И в прошлый раз я сделал важное замечание. Et la dernière fois, je vous ai dit, Очень важное замечание, вот, важная ремарка, je vous ai dit une très importante remarque, что мы призваны тоже, как и Христос, que nous, on est appelés de la même manière que Jésus-Christ, быть ходатаями. d'être des intercesseurs, Быть ходатаями. être des intercesseurs. Но отличие между нами и Христом Mais la différence entre nous et Jésus заключается est в том, что que Христос даже после своей смерти, Он продолжает ходатайствовать за нас. Christ, même après sa mort, il continue d'intercéder. Даже после своей смерти Он продолжает служение ходатайства. Même après sa mort, il continue le ministère de l'intercession. В то время как мы Par contre, nous, можем ходатайствовать только пока мы на земле, on peut juste intercéder pendant qu'on est sur la terre, пока живы. pendant qu'on est Когда vivant. мы умираем, Quand nous, on meurt, мы не имеем эту возможность продолжать это служение. on n'a pas cette chance de continuer ce ministère. По этой причине Pour cette raison, мы не молимся святым людям. on ne prie pas aux saintes personnes. Мы не молимся людям, которые уже умерли. On ne prie pas aux personnes qui sont déjà mortes. Потому что у них там нет этих полномочий просить за нас. Parce qu'ils n'ont pas cette autorité de demander pour nous. Только Христос. Il y a juste Jésus-Christ. Об этом написано в Тимофее. C'est écrit dans Timothée, Послание Тимофеем. dans la lettre 1 Timothée, Первое послание Тимофеем. Дорогой брат Тимофей. chapitre 2, verset С 5. первого стиха будем читать. Итак, с первого стиха. 1 Тимофей 1:2. Итак, прежде всего, прошу совершать молитвы, прошения, моления, благодарения за всех людей. Avant tout, j'exhorte donc à faire des supplications, des prières, des requêtes, des actions de grâce pour tous les hommes. Donc, За царей и за всех начальствующих, дабы проводить нам жизнь тихую и безмятежную во всяком благочестии и чистоте. pour les rois et tous ceux qui sont constitués en dignité, afin que nous puissions mener une vie calme et tranquille, en toute piété et honnêteté. Вы понимаете, о чем речь здесь? Est-ce que vous comprenez ce que ça veut dire? Написано, что апостол Павел говорит Тимофею, он просит, чтобы люди молились за других людей. Alors ici, l'apôtre Paul, il demande à Timothée que les gens prient pour les autres personnes. За царей, за начальствующих. То есть, почему? Чтобы нам проводить жизнь тихую и безмятежную. Где? На этой земле. Alors il demande qu'on prie pour les rois, les gouverneurs, pour qu'on mène une vie calme et tranquille, Здесь, на земле. ici sur la terre. Не на небе. Pas dans les cieux, Здесь, на ici земле. sur la terre. Чтобы мы молились за людей, чтобы у людей была хорошая жизнь на земле. On prie pour les autres pour qu'il y ait une vie calme et tranquille sur la terre. Мы с тобой. Toi et moi, Мы не можем решить, как будет жить человек на небе. on ne peut pas décider comment la personne va vivre sa vie dans les cieux. Он сам должен это решить. C'est lui qui va décider ça ici. Амен. Amen. Молитвы, которые можем молиться за людей, La prière pour les autres personnes, это чтобы их жизнь, они были здоровы, они процветали, они служили Богу, они, не знаю, были в радости. То есть это все имеет отношение к земле. alors nous on prie pour que les personnes soient joyeuses, qu'il y ait des emplois, qu'ils grandissent ici sur la terre. Чтобы они служили Богу, но это на земле. Et pour qu'ils servent Dieu, mais Наши sur la terre. молитвы никогда не имеют отношения к позиции или же к месту нахождения человека на небесах. Нет. Alors nos prières n'ont pas d'influence sur comment la personne va être positionnée dans les paradis. Мы можем молиться, чтобы человек определился со своим положением на небе, да. On peut prier pour que la personne décide comment elle veut être positionnée aux cieux. Это мы можем делать. Ça, on peut le faire. Но мы не можем молиться, чтобы определить, где он будет там. Mais on ne peut pas prier pour que lui, il soit à telle place Нет. là-bas. Non. Каждый. Chaque Поэтому personne, наши молитвы, наши приятно. ходатайства,
Nos intercessions Касаются нужды людей, чтобы они были непосредственно на земле. touchent les besoins des personnes sur la terre. И дальше написано, Et c'est ибо écrit après, это хорошо и угодно Спасителю нашему Богу, Cela est bon et agréable aux yeux de Dieu, notre который Sauveur, хочет, чтобы все люди спаслись и достигли познания истины. qui veut que tous les hommes soient sauvés et parviennent à la connaissance de la vérité. Это то, что я сказал. Comme Бог je t'ai хочет, чтобы люди спаслись. Dieu veut que les gens soient sauvés. Поэтому наша с тобой молитва, Pour ça, ta prière et ma если prière, человек еще не спасен, si la personne n'est pas encore это sauvée, чтобы повлиять на этого человека, c'est pour influencer cette personne. чтобы он спасся. C'est pour que lui, il se sauve, soit sauvé. Амин. Amen. Но я не спасу его. Mais moi, je ne vais pas le sauver. Но я молюсь. Mais moi, j'ai И prié. моя молитва воздействует в духовном мире на его жизнь, Et ma prière va fonctionner sur sa vie dans le monde чтобы Дух spirituel Святой убедил его во грехе, pour que le Saint-Esprit le convainque de son péché и он мог принять Христа et qu'il puisse accepter le Christ. и таким образом Et de cette manière, определиться со своим будущим. il décide pour son futur. Амин. Amen. Смотрите, теперь 5 стих. Alors, on regarde maintenant le verset 5. Един Бог, ибо един Бог. Car un seul Dieu, un Един seul, и посредник между Богом и людьми, человек Христос Иисус. un seul aussi médiateur en Dieu et les hommes, le Christ Jésus, homme. Амин. Amen. Итак, Donc, здесь, потому что ибо, что такое ибо? Она показывает, что все это, все, что было выше, как раз как причины, потому что только один посредник. donc, il y a le mot car quand il est le seul et unique intermédiaire, héritier. Амин. Он Amen. един посредник. C'est Больше le нету seul. никого. C'est le seul intermédiaire, il n'y a personne d'autre. Поэтому хорошо, поэтому и Павел просит, совершайте молитвы за людей, пока на земле, делайте все, что вы можете. Alors, c'est pour ça qu'il demande de prier sur la terre, faites tout ce que vous pouvez. Когда вы будете на небе, вы не сможете ни за кого решить. Parce que quand vous allez être dans les paradis, vous n'allez pas pouvoir décider pour les autres. Там, Là-bas, интересно, c'est très могли бы intéressant. писать, единственный посредник Христос Иисус. Il aurait pu écrire le seul intermédiaire, Jésus-Christ. Там написано, единственный посредник, человек Иисус Христос. Mais là-bas, c'est écrit le seul intermédiaire, Jésus-Christ, homme. Чтобы показать, Pour что montrer хоть ты тоже человек, que même si toi, tu es homme, я тоже человек. moi aussi, je suis Мы все homme. люди. On est tous des humains. Там только один посредник, только Он. То есть, Là-bas, c'est le seul intermédiaire. если вы сказали, что только Иисус Христос, сказали бы, Он же Бог, там, Он как Бог там сидит. On aurait pu dire Jésus-Christ comme Dieu, il est assis là-bas comme Dieu. Поэтому, может быть, там не говорят, из людей, вот только Он один, там посредник. C'est écrit qu'entre tous les humains, c'est le seul qui est intermédiaire. Амин. Поэтому важно, Donc, c'est très important чтобы ты и я мы понимали, que toi et moi, on что comprenne ходатайствовать или же молиться за других, это честь, это возможность, которую Бог нам дал, пока мы на земле. Il faut qu'on comprenne que la prière de l'intercession, c'est l'honneur, c'est une chance qu'on a ici sur la terre, Влиять на вещи, d'influencer sur les choses, влиять на судьбы. influencer sur le destin des personnes. Это возможность, C'est une chance. которую ты, которую я, которую мы имеем. C'est une opportunité que toi et moi, nous avons. Прошлое воскресенье я говорил, Dans le dimanche passé, on больше dit, в направлении созидания внутри церкви, j'ai parlé de la direction dans l'Église, pour consolider l'Église. pour consolider l'Église. Я говорю о ходатайстве, J'ai parlé de l'intercession. когда мы молимся друг за друга внутри церкви, Quand on prie dans l'Église les uns pour les autres, это помогает церкви создавать единство. ça permet de créer l'unité dans l'Église. Оно разрушает невидимые стены между нами. Ça détruit les murs invisibles entre nous. Молитва друг за друга. La prière l'un pour l'autre. Потому что когда я ношу твое бремя, Parce que quand j'amène ton poids, я олицетворяю себя с этим бременем. je m'associe à ce poids И я прихожу к Богу. et je viens à Dieu. Поэтому любой человек, который молится молитвой ходатайства, он должен любить прежде всего. Alors, chaque personne qui prie la prière de l'intercession, il doit aimer avant tout. И даже если этого нету, когда ты начинаешь молиться, Бог мало-помалу будет разрушать эту ненависть, которая есть внутри тебя или внутри меня.
Et même si tu n'as pas cet amour, Dieu va détruire cette haine que tu as dans ton cœur. Потому что я начинаю молиться за тебя. Parce que moi, je commence à prier pour toi. По этой причине Библия говорит, что молитесь за врагов ваших. Pour ça, dans la Bible, c'est écrit priez pour vos ennemis. Потому что если мы больше и больше будем молиться даже за врагов, Parce que même si on prie pour nos ennemis, если ты начнешь молиться за людей, включая даже за твоих врагов, si tu commences à prier pour les autres, mais incluant tes ennemis, спустя некоторое времени après un certain temps, эта вражда уйдет. cette inimité, c'est comme si on va partir. Она уйдет. Elle va Потому partir. что молитва поломает это. Parce que la prière va le détruire. Потому что, когда я буду молиться Parce que quand je vais за prier человека, который является моим врагом, pour une personne qui se trouve être mon ennemi, Бог будет работать с этой враждой внутри меня. Dieu va travailler avec ce sentiment dans mon cœur. Амин. Amen. Он будет менять меня, Il va me changer. мое отношение к этому человеку. Il va changer ma relation envers cette personne. И, соответственно, в будущем и отношение этого человека также. Et il va aussi changer ma relation future avec cette personne. Поэтому важно Pour ça, c'est très для important церкви, aller pour чтобы мы l'Église, молились друг за друга. pour qu'on prie les uns pour les autres. Это помогает церкви быть единой, быть вместе. Ça permet à l'Église d'avoir l'unité à être ensemble. Это помогает нам пройти сквозь какие-то различия, которые могут быть. Ça nous permet de traverser les différences que nous avons И entre nous сфокусироваться на то, что является важным. et de focuser sur ce qui est important. Амин. Amen. Амин. Amen. Это в прошлый раз я больше ставил ударение на это. Alors, c'est ce que j'ai mis le focus la semaine passée. Но здесь я хочу показать также, Mais ici, что je veux молитва montrer aussi ходатайства que la prière de должна l'intercession, пойти далеко за рамками твоей или нашей церкви. elle doit traverser aussi les limites de l'Église. Амин. Amen. Мы видим, что мы можем молиться за других людей. On voit qu'on peut prier pour les autres. Нужно молиться за других людей, которые далеко. On doit aussi prier pour les autres qui sont loin, За другие церкви. pour d'autres églises. Мы видим, что молитва, оно не зависит от географии. On peut voir que la prière ne dépend pas de la géographie. Когда мы читаем в книгу Исход, Quand on lit dans le livre des Actes, Исход, Exode, 17 глава, dans le chapitre 17, история там о Моисее и именно об Иисусе Навине. alors on voit ici l'histoire de Moïse et de Josué. Когда Иисус Навин, он сражался в долине. Quand Josué combattait dans la plaine, Но Моисей в это время, mais Moïse, dans ce temps, он был на горе. il était sur une montagne. И что происходило? Et qu'est-ce qui se passait? Библия говорит нам, La Bible nous dit, что Моисей, он поднимал руки. la Bible nous dit que Moïse levait ses bras. И когда Моисей поднимал руки, Et quand Moïse levait les bras, Иисус Навин там побеждал. Josué, là-bas, il gagnait. Но когда Моисей опускал руки, Mais quand Moïse, il baissait les bras, они проигрывали. les autres, ils perdaient. Поэтому Ор и Аарон пришли, чтобы поддержать руки Моисея. Alors pour ça, On et Aaron, ils sont venus pour tenir les bras de Moïse, Чтобы эти руки не опускались. pour que ses bras ne se baissent pas. Моисей стоял в проломе за Иисуса Навина и за народа, который там воевал. Alors Moïse, il intercédait pour Josué et pour le peuple qui combattait là-bas. И можно говорить, Et on peut dire сильно, gloire à Dieu très fort, кто не знал всю ситуацию, qui ne connaissait pas cette situation. он мог сказать, вау, ты видел, как Иисус Навин, они там поразили, Амалики. On aurait pu dire, oh José, vous avez vu José comment il a vaincu les Amalécites. Это правда, oui, это правда. Mais c'est une vérité, oui, Но это не вся правда. mais c'est pas toute la vérité. Настоящая правда La vraie vérité, в том, что Моисей стоял там. Именно Бог дал эту победу. c'est que Moïse était là-bas et que c'est Dieu qui a donné la victoire. Но в чем тут урок нам? Alors c'est quoi l'enseignement ici? Если ты христианин, Si toi t'es chrétien ты находишься на поле битвы, et t'es dans un champ des batailles, сражений, des combats, может быть, в сфере здоровья, peut-être dans la sphère de la может быть, в santé, сфере работы, peut-être dans la sphère du может быть, в сфере travail, семьи. peut-être dans la sphère de la Нет famille, разницы. il y a peu Ты importe. сражаешься в этой долине. Tu combats dans cette plaine. Ты в сражении. Tu es dans le combat. Тогда молитвы других,
она имеет большой эффект для тебя. Et c'est à ce moment-là que les prières des autres ont beaucoup d'impact pour toi. Если ты в силе сражаться, Si tu es dans la force de combattre, Бог-то видит и Бог знает. Dieu il le voit. Даже если Il le силы у sait. тебя маленькие, Et même si tu as un peu de force, но приложи эту маленькие усилия. mais tu donnes un peu d'effort, И молитва твоих братьев и сестер, et la prière de tes frères et de tes sœurs, оно будет содействовать тому, что ты уже делаешь. va avoir un impact sur ce que tu fais. Иисус Навин там не лежал просто, не сидел просто. Все там Моисей молится, все будет хорошо. Jésus n'était pas juste assis, il était comme, oh, mais Moïse meurt, il prie là-bas, donc Я tout va знаю, être там correct. он молится, Моисей там молится, все будет хорошо. Alors il s'assoit, il dit, Ребята, положите свои мечи. il n'a pas dit, oh, alors mettez vos épées à terre, Moïse, il prie pour nous là-bas. Все хорошо. Нет. Tout est bon. Non. Иисус Навин и народ, они продолжали сражение. Josué et le peuple, ils continuaient la bataille. Аминь. Amen. В этой истории мы видим конкретно, что он продолжал, или они продолжали сражение. Alors dans cette histoire, on peut voir concrètement qu'ils continuent à se battre. И Моисей продолжал молиться. Et Moïse, il continuait à prier. Аминь. Amen. Поэтому, дорогой брат, дорогая сестра, Pour ça, chers frères et sœurs, какая бы ни была проблема у тебя, peu importe ton problème, даже когда ты просишь кого-то молиться, quand tu demandes à quelqu'un de prier, продолжай ты тоже молиться. continue toi aussi à prier. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Но в Новом Завете мы также имеем другой пример. Et dans le Nouveau Testament, un autre exemple, Когда Петр был заключен в темнице, quand Pierre était enfermé dans la prison, написано, c'est écrit что церковь прилежно молилась о нем Богу. que l'Église priait sans cesse pour lui. Но там не написано, что Петр тоже молился в это время. Mais c'est pas écrit que Pierre il priait au même moment. Мы не знаем. Mais on ne sait pas. Иисус Навин, мы видим, что были конкретные действия. Он сражался, и там Моисей молился. Dans l'histoire de Josué, on voit que lui, il combattait et Moïse, il priait. Но в Иисусе Петра мы видим, что церковь молилась за него Богу, но мы не видим, что Петр там молился. Мы это не читаем нигде, я не знаю. Et dans le cas des prières, on voit que l'Église priait, mais on ne voit pas que Pierre qui priait lui aussi. On le Возможно, sait pas. молился, но об этом не написано. Ça se peut qu'il priait, mais c'est pas écrit. Я беру, как написано. Moi, je vais prendre comme c'est écrit. Это случай, когда, возможно, человек настолько уже заключен в темнице, Alors ça, c'est un cas que la personne est tellement dans les ténèbres что он даже, возможно, не может молиться. et qu'il ne peut pas prier. Но ты, Mais toi я, et moi, мы с тобою, которые находятся вне этих стен, alors toi et moi qui ne se trouvent pas dans ces murs, мы можем молиться, on peut prier. независимо от того, молится он или не молится. Peu importe si lui il prie ou il prie pas. Аминь. Amen. Независимо, молится или не молится. Peu importe s'il prie ou il prie pas. Независимо, Peu importe. мы с тобой должны молиться. Toi et moi, on doit prier. Как церковь. Comme Église. Они не написали, Петр, ты молишься там или нет? Ils ont un peu écrit, Pierre, est-ce que tu pries ou tu pries СМС pas? отправили ему. Ils ont envoyé un petit texto. Или набрали целлюлер. Петр, ты молишься? Раз ты молишься, мы тоже за себя будем молиться. Ils n'ont pas appelé et dit, Pierre, est-ce que tu pries? Ah, tu pries, ok, on va prier pour toi aussi. Этого нет, они не знали. Non, il n'y avait pas Они не ça, могли ils ne savaient знать. pas. Молиться, не молиться, они не могли знать. Ils ne pouvaient pas savoir Но si они знали priaient ou non. одно. Ils savaient une chose. Они знали одно. Они не могли знать, молится он или не молится. Ils avaient juste une chose. Ils ne savaient pas s'ils priaient ou ils ne priaient pas. Но они знали одно. Mais ils savaient une chose. Они должны были молиться. Ils devaient prier. Аминь. Amen. Неважно, молится, не молится, неважно. Важно, я знаю, что я должен молиться. Peu importe si on sait s'ils prient ou ils ne prient pas, je sais que moi, Точно je vais так же, prier. дорогие братья и сестры. Alors, c'est de cette Мы с manière, вами chers так же. frères et sœurs, Есть нужды у людей. les gens ont des besoins. Ты знаешь нужды своего брата. Toi, tu connais les besoins de ton Ты frère. знаешь нужды своей сестры. Tu connais les besoins de ta sœur. Ты знаешь, что он за это молится. Tu sais qu'il prie pour ça. Можешь поддержать. Tu peux le soutenir. Кто-то может к тебе подойти. Peut-être quelqu'un peut У меня venir te такая voir. нужда. Oh, Поддержи в молитвах. moi, j'ai ces besoins. Молись за это. Будь таким человеком. Soutiens-moi dans cette prière et soyez cette personne. Будь таким человеком, который будет молиться за других людей. Soyez cette personne qui prie pour les autres. Послушай, Écoute, Петр, когда мы читаем потом его послание, он тоже за других людей молился. si on lit les lettres de l'apôtre Paul, lui, il priait pour les autres aussi. Пьер. Pierre. Поэтому здесь мы видим ситуацию, когда за него молились. Alors ici, on voit une situation où les autres priaient pour lui. Апостол Павел, L'apôtre Pierre,
Пол. Апостол Павел. Мы видим, что он тоже за людей молился. On voit qu'il priait pour les autres. Мы видим также ситуацию, когда Пол говорит, что, пожалуйста, молитесь за нас, и Бог нам открыл дверь для благовествования. Alors il priait que Dieu nous ouvre les portes Pour l'évangile. pour l'évangile. То есть, мы видим, что всегда, если у тебя на сердце есть молиться за других, Дух Святой расположит других молиться за тебя. Alors on voit aussi que quand toi, tu as le cœur de prier et tu pries, Dieu va aussi toucher le cœur des autres pour qu'ils commencent à prier pour toi. Amen. Amen. Давайте встанем. Alors lève-nous debout. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Итак, святые Божьи люди, Alors, Saint, так bien-aimé хорошо, de l'Église, так прекрасно c'est tellement merveilleux знать, de savoir что у нас есть, пока мы на земле, мы можем воспользоваться этой молитвой. qu'on a l'opportunité de, sur la terre, de prier pour les autres et utiliser cette chose. Когда нас не будет на этой земле, Quand on ne va pas être sur la terre, мы не сможем повлиять. on ne va pas avoir d'influence. У тебя есть возможность повлиять на мою жизнь. Alors, tu as l'opportunité d'avoir une influence sur ma vie. У тебя есть возможность повлиять на мою жизнь, на мою судьбу. Tu as l'opportunité d'avoir une influence sur ma vie, sur ma destinée. Почему ты это не делаешь? Alors, pourquoi tu ne le fais pas? У меня есть возможность повлиять на твою жизнь, на твою судьбу. Moi, j'ai l'opportunité d'avoir un impact sur ta vie, sur ta destinée. Почему я это не делаю? Et pourquoi moi, je ne le fais pas? Братья и сестры, Frères et sœurs, те, которые онлайн, ceux qui sont online, независимо с какой церкви, нет разницы. peu importe de l'église que tu viens, Молитесь за других людей. priez pour les autres personnes. Молитесь за братьев и сестер вашей церкви, Priez pour les frères et sœurs за de ваших l'église, служителей. pour vos serviteurs. Молитесь за других людей. Priez pour les autres. Это привилегия и возможность. C'est un privilège, une Ты не opportunité. только сын, который имеет свои права качать их перед Богом. Tu n'es pas juste le fils qui a tous les privilèges Перед Devant Богом Dieu. и качать каждый день. devant Просить Dieu каждый день. pour demander à chaque jour. У тебя ты также священник, Tu es aussi un sacrificateur который должен qui doit брать нужды других людей prendre les besoins des autres personnes и приносить это перед et Богом. les amener devant Dieu. Аллилуйя, молимся. Аллилуйя, Господь, спасибо Тебе. Gloire à Dieu, merci Seigneur. Благодарим Тебя, Господь Бог. On te bénit. Благодарим Тебя, Иисус. On te remercie, Jésus. Благодарим за это время, Господи Божий. On te remercie pour ce temps. Благодарим, что Ты учил нас сегодня, Ты говорил нам, Боже, о ходатайстве, Merci Господь. Seigneur que tu nous as enseigné sur Благодарим, что l'intercession. Ты говорил нам сегодня о ходатайстве, Господи Божий. Merci que tu nous as О parlé de том, чтобы в l'intercession. наших сердцах была эта любовь Donne dans nos cœurs cet к amour другим людям. envers les autres. Это сострадание. C'est Чтобы, Боже, мы не compassion. думали только о себе. Qu'on ne passe pas juste à nous. Господь Бог, однажды Ты сказал Моисею, Une fois, tu as dit à Moïse. однажды Ты Моисею сказал, Une fois, tu as dit à Moïse. этот народ меня уже раздражает. Ces personnes m'énervent. Эти люди, они нарушают мое слово. Ces personnes vont contre ma Я хочу parole. весь истребить. Je vais tous les détruire. И я хочу начинать новый народ, но с тебя, Моисей. Et je vais commencer un nouveau peuple sur С toi, тебя Moïse. начну новый народ. Je vais commencer avec toi un О, nouveau peuple. Господи, какая возможность. Oh Seigneur, Для quelle Моисея. chance pour Moïse. Теперь не будут говорить дети Авраама, теперь скажут дети Maintenant, Моисея. ils ne vont pas dire les enfants d'Abraham, mais les enfants de Теперь будут Moïse. говорить дети Моисея. Les enfants de Moïse. Но Моисей имел сердце любящее. Mais Moïse avait un Он cœur не искал aimant. свое «я». Il Он cherchait pas не son искал soi. свое имя. cherchait Он pas son переживал nom. за народ. Il s'inquiétait pour le Моисей peuple. переживал за народ. Moïse Он s'inquiétait pour le сказал, peuple. нет, Il a dit non. нет, нет, ты Бог любящий. Non, tu Не es Dieu aimant. изгладишь их. Если ты их изгладишь, и меня тоже Ne les изгладишь. détruis pas parce que si tu les détruis, Я не détruis-moi. хочу, чтобы ты начал новый народ с меня. Но я молюсь, чтобы ты просил этот же тот самый народ. Je prie pour ce peuple même. О, Господь, О, Сеньор. Моисей, Моисей. он не захотел за себя. Il voulait Хотя pas- какая возможность была бы? Возможно, кто-то бы сказал, о, Господи, да, я здесь. Peut-être quelqu'un va dire oui, oui, moi je suis ici. Пусть будет новый народ Puisqu'il от y a un nouveau меня. peuple de Сам moi. ты Бог предлагаешь, я же не просил, ты сам говоришь об этом. C'est toi qui me proposes Dieu, je t'ai même pas proposé Но ça. Моисей сказал, нет, Mais Господи. Moïse a dit Нет, non. не мое Il a dit имя. non, pas mon Речь nom. не обо мне. Речь о народе. La parole n'est Речь pas о de moi. народе твоем. Не я, речь о народе твоем. moi, mais c'est mon Речь peuple. о народе твоем. У Моисея было сострадание. Moïse avait la У compassion. Моисея было сострадание. Moïse avait la У compassion. Моисея было сострадание.
И Моисей говорил, Et Moïse a dit, если ты не возьмешь их, то и меня не надо учитывать. si tu prends pas eux, mais moi aussi compte-moi Не pas надо. dedans. Если ты берешь меня, то только с ними. Alors si tu m'as choisi moi, mais tu prends les autres. Господь, спасибо Тебе. Merci, Seigneur. Пусть у нас будет такое сердце, как у Моисея. Puisqu'on a un cœur comme Господь, Moïse, пусть будет такое сердце, Господь, который не думает только о себе, только о своих нуждах, puisqu'on a un cœur qui pense pas juste но à который nos думает о besoins, народе Твоем, mais qui pense à ton peuple, который думает о церкви Твоей, qui pense par rapport à ton который думает, église, Боже, о тех, которые страдают, pense qu'ils о тех, souffrent, которые à ceux qui погибают, о ceux тех qui meurent. христианах, которые служат в тех местах, где есть гонение, à ceux chrétiens qui sont persécutés, которые рискуя свою жизнь, qui risquent leur они vie. все равно проповедуют. И Дай нам continuent à иметь prêcher. сострадание к ним. Donne-moi cette Дай нам compassion иметь envers eux. сострадание Donne-moi la для тех compassion. верующих, у которых есть гонение. Pour les chrétiens Мы qui vivent здесь, la Господи, persécution. мы здесь, Господь, мы имеем свободу для проповеди. Nous aussi, on a la liberté pour Но, prêcher. Господь, есть там, где они эту свободу не Mais il y a имеют. des places où ils ont Мы pas cette liberté. ходатайствуем за них. On intercède Мы pour eux. ходатайствуем за них, Господь, On intercède чтобы pour eux. благодать приумножалась в их жизни. Pour que la bénédiction Во имя augmente dans leur Иисуса. vie. Au nom О, de Отец, Jésus. спасибо Тебе. Oh, merci, Мы даже Père. ходатайствуем On за intercède тех, aussi которые имеют болезни. pour ceux qui ont des Библия говорит maladies. нам, что мы молились, мы признавали друг перед другом в проступках, и мы молились друг за друга, чтобы исцелиться. La Bible dit qu'on prie les uns pour les autres pour être guéris. Значит, Господь, Alors Dieu, есть сила в покаянии, il y a есть сила Я в доверии victoire. друг другу в молитвах. la victoire de prier les uns pour les autres. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Есть исцеление, когда мы молимся друг за друга. Il y a la Есть guérison quand on prie исцеление les uns от pour les autres. внутренней болезни, от внутренних ран. Il y a la guérison des И мы maladies провозглашаем это intérieures. исцеление сегодня. Et on déclare Мы cette говорим, это guérison. исцеление сегодня. Et on Во déclare cette имя guérison Иисуса au Христа. nom de Jésus. Отец, мы провозглашаем. Père, on déclare, Пусть Твоя церковь puisse ton église, поднимется в молитве. Пусть Твоя s'élève церковь dans la prière. поднимается в молитве. puisse elle s'élève dans la Пусть Твоя prière, церковь утверждается в молитве. puisse Пусть мои Пусть братья, вас- мои сестры, кто здесь, кто онлайн, пусть мы все, Господь, поднимаемся в молитве, puisse Господь. tous on s'élève en prière. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. О, во имя Иисуса. Au nom de Jésus. Дух молитвы в церковь. Puisse Дух l'esprit de молитвы la на prière, каждом из нас. l'esprit de la Дух prière, sur молитвы chacun на d'entre каждом nous. из нас. L'esprit de Дух la prière sur молитвы на chacun каждом из нас. Во имя Au nom Иисуса de Христа. Jésus. Отец, мы благодарим Тебя. Dieu, Père, on te remercie. Отец, мы благодарим Тебя. Père, on te remercie. Отец, мы благодарим, мы славим Тебя. Père, on te remercie. О, on te glorifie. аллилуйя. Спасибо Alléluia. Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Благодарим Тебя. On te remercie. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Итак, дорогие, Alors, chers, запомните одно. alors Нам rappelez-vous une нужно chose. молиться друг за друга. On doit prier les uns pour les autres. Молитесь за других людей. Prier pour les autres personnes. Пока мы живы, Pendant qu'on est vivant, пока мы живы, pendant qu'on est vivant, пока мы живы, pendant qu'on est давайте vivant, будем молиться. allons, prions. Когда кто-то уходит, Quand quelqu'un part, ты не сможешь молиться за него уже. tu ne pourras pas prier pour lui. Ты не сможешь уже молиться за него. Tu ne pourras pas prier pour lui. Ты не сможешь даже капли молитвы помочь. Ты не поможешь. Alors, tu pourrais pas même prier un peu, ça va pas aider. Нет. Non. Но пока здесь на земле, Pendant qu'on est sur la пока твой terre, брат страдает, пока твоя сестра страдает, pendant que ton frère ou ta soeur souffre, ты можешь своей молитвой повлиять. tu peux l'influencer avec ta prière. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Это важно. C'est très important. Ты можешь повлиять. Tu peux Мы l'influencer. можем повлиять. On peut avoir une influence. Аллилуйя. Alléluia. Бог благ. Dieu est И bon. Он с нами. Il est avec nous. Пусть Бог вас благословит. Que Dieu vous bénisse. Это наше время теперь для приношения. Et c'est le temps d'amener nos offrandes. Если, пожалуйста, если вы приготовите свои приношения, пожалуйста, вы можете жертвовать. Alors, tous ceux qui ont amené leur offrande, vous pouvez les venir Наши apporter. приношения, наши десятины, приношения, пожертвования, пожалуйста, можем жертвовать. Alors, nos dîmes et nos offrandes, on peut les... Аллилуйя. Alléluia. О, Господь, спасибо Тебе, мы благодарим Тебя. Merci, Seigneur, on te remercie. Также мы имеем возможность это делать онлайн. On a aussi l'opportunité de le faire online. Мы можем через Интеракт, через PayPal, пожалуйста, вы можете также поддержать служение, поддержать церковь и тем самым быть послушным Богу. Alors, on peut le faire par online, par PayPal, et on peut soutenir l'Église et être fidèle à Dieu. Аминь. Amen. Давайте благословим эти финансы. Alors, allons-y, on va prier pour les finances. Господь, мы благодарим за эти финансы. Seigneur, on te bénit pour ces Спасибо, finances. что Ты Бог, Merci, Dieu. который Ты восполняешь все нужды и потребности. Tu réponds à tous nos besoins, Ты Бог, который Dieu. даешь силу зарабатывать. qui tu donnes la force pour travailler. Именно Ты даешь эту силу нам, Tu nous donnes cette force à nous чтобы мы могли зарабатывать. pour qu'on puisse И gagner. то, что мы приносим, Господи, мы просто на самом деле
благодарим Et Тебя. pour ceux qui se contaminent, on te remercie pour Я cela. прошу Тебя, Господь, Et on te demande, Dieu, благослови Твой народ. bénis ton peuple. Пусть Твой народ, Боже, просто на самом деле ощущает благословение. Не только духовно, но чтобы также материально люди были благословены. Puisse ton peuple puisse sentir les bénédictions spirituelles, mais aussi physiques. Да, Господь, Иси. да Oui, будет Seigneur. благословлен Твой народ. Oui, puisse ton peuple Да être будет béni. благословен финансово, материально, во всех сферах. Пусть Твой народ будет благословлен. Puisse ton peuple être béni financièrement, Мы matériellement, разрушаем dans всякое toutes les проклятие sphères. нищеты. On détruit Мы tout. разрушаем всякую нищету в людях. On détruit toute malédiction Всякую des нищету pauvretés. среди нас. On détruit В toute наших братьев и pauvreté. сестер. В каждом из нас Dans мы nos frères et разрушаем и sœurs. изгоняем этот дух нищеты. On détruit et on... Мы говорим, что мы в процветании. Мы процветаем. on est dans la croissance. Спасибо Тебе, Господь. Благослови Seigneur. свою церковь, Bénis ton Église чтобы ни в чем мы не имели нужду. pour qu'on n'ait pas des besoins Чтобы en все autre нужды chose, были покрыты Тобою. pour que tous les besoins soient couverts Ты par toi. всегда был верным. Tu es toujours fidèle И Ты остаешься верным. et tu restes fidèle. Спасибо Тебе. Merci, Мы Seigneur. принимаем, Господь, эти финансы. On accepte ces finances Да, Господь, которые мы Seigneur. приносим Тебе. Спасибо за каждое сердце. qu'on amène à toi. Bénis chacun des cœurs. Спасибо Тебе. Merci, Seigneur. Во имя Иисуса Au nom de Христа. Jésus. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Слава Богу, слава Богу. Gloire à Dieu. Итак, дорогие братья, просто хочу напомнить, что следующее воскресенье у нас будет собрание здесь. Alors, chers frères et sœurs, je vais vous rappeler que le prochain dimanche, Я on a une communion ici. приглашаю вас. Je vous invite, Если вы дома, пожалуйста, приходите с нами здесь молиться. si vous êtes à la maison, venez avec moi. Приходите на ici собрание. prier. Venez à la réunion ici. Следующее воскресенье Le prochain у нас dimanche, также будет молитва после собрания. on va avoir une réunion de prière après l'église. И у нас также будет хлебопреломление. Et aussi, on va avoir la communion. Это важно, чтобы церковь собиралась вместе на хлебопреломление. C'est très important que l'église se réunisse Поэтому ensemble я pour la приглашаю communion. вас. Alors, je vous invite, Пусть ничто тебя не останавливает. puisqu'il n'y a rien, Пусть ничто тебя не смущает. puisque rien ne te préoccupe, Победи всякое смущение и приходи в Дом Божий. alors venez à la maison de Dieu. И если ты в другом городе, Si tu es dans une autre найди ville, себе церковь. trouve une autre église. Найди себе церковь. Trouve une église. Возможно, ты чем-то расстроен. Peut-être tu es déçu par quelque Возможно, chose. чем-то обижен. Peut-être Ты решил больше quelqu'un никакую t'a церковь не blessé пойти. et tu ne veux plus aller à l'église. Я хочу тебе сказать, Je veux te dire, я не знаю, что произошло. peu importe ce qui s'est passé, Я не знаю, что. je sais Но pas ce qui s'est послушай, passé. Бог любит тебя. Dieu t'aime. Бог любит тебя. Dieu t'aime. И ты не найдешь совершенную церковь. Et tu ne vas pas trouver une église parfaite. Ты не найдешь совершенную церковь. Tu ne vas pas trouver une église parfaite. Но в несовершенной церкви ты найдешь совершенного Бога. Mais dans une église imparfaite, tu vas trouver un Dieu parfait. Поэтому Pour я cela, говорю тебе, je te dis, найди себе церковь. Trouve une église. Найди церковь. Trouve une Будь église. частью этой церкви. Fais partie de И пусть l'église. Бог тебя Et que благословляет. Dieu te bénisse. Итак, дорогие братья и сестры, Et alors, chers пусть Бог frères et благословит sœurs, каждого из нас. que Dieu bénisse chacun d'entre nous. Напомню вам, пусть благодать Божия, Je vais vous rappeler que puisse la bénédiction de Dieu, пусть благодать Божия, que la grâce de Dieu, puisque la grâce de Dieu, любовь Бога Отца l'amour du Père и общение Духа Святого et la communication avec le Saint-Esprit будет со всеми нами. soient avec nous С tous, миром Божьим. avec la paix de Dieu. Иисус все еще на троне. Аминь. Jésus est sur le trône. Amen. Аминь.